Приветствую вас, друзья мои, зовут меня Степан, и я снова приехал знакомить вас с печкой. На этот раз будет популярная бюджетная печка от хорватского производителя Пламен, называется она Тара. Пламен Тара. Маленькая чугунная печка, похожа она на Пламен Нера, которая встречалась у меня в обзоре, но только она такая сильно-сильно-сильно похудела и уменьшилась. Ну и домик за моей спиной, это в обычном садовом товариществе он находится, он, видите, небольшой. И, конечно, ни о какой Нере здесь речь идти не может. Пламен Тара 6,5-6,6 по паспорту ее номинальная мощность. Греет она усердно. Сейчас жара на улице, я, скорее всего, не выведу ее ни в какие экстремальные положения, потому что, 24 градуса. Слава богу, в доме у хозяев есть кондиционер. Ну и традиционно покажу вам, что дымоход здесь мы устанавливали шидель перметр. Я посчитал снова два варианта. Это был и шидель, и феррум. И чтобы вы могли для себя тоже отметить, выбрать, посмотреть разницу в стоимости, в конце этого видео я пристегну две сметы на печку и комплектующие, чтобы вы могли оценить. Сделаю это для белорусов в белорусских рублях и для россиян в российских рублях. Пойдем в дом, буду показывать вам печку, уже разожгли ее. Итак, рядышком со мной находится популярная печка хорватская Пламен Тара, чугунная, маленькая, такой зверь. Она на самом деле, вот этот домик, здесь в общей сложности где-то около 80 квадратов, но в комнате около 25. И этот домик, в летнее или в дачное сезонное время она отапливает легко. Я буду не только ее хвалить, я постараюсь рассмотреть ее там со всех сторон и посмотреть, какие вещи меня, например, там смущают, и что производителю, в принципе, можно было бы доработать. Но сразу оговорюсь, что печка мне нравится, и в своем сегменте за свои деньги она действительно чудо как хороша. Но надо понимать, с чем мы столкнемся, кроме очевидных преимуществ. Давайте сначала об основных преимуществах. Печка недорогая. Ни в Беларуси, ни в России цена ее не вызывает отторжения. Могла бы она, конечно, быть немножко подешевле, но цена, в общем, равновесная. Хотя есть, конечно, у нее конкуренты, но их, прям скажем, не очень много. Печка полностью чугунная. Хорошо это или плохо, для многих из вас чугун ассоциируется с вечным материалом. И мы сегодня еще заденем тему, так ли это. Дело в том, что чугунные детали для печей я ввожу и меняю их регулярно. То есть для меня чугун точно совершенно не вечен. Но надо сказать, что печки и пламень очень редко выходят из строя по причине перетопа. Это сущая правда. Но если однажды придется нам столкнуться с заменой деталей, вот тут появятся некоторые особенности. Вот конкретно с этой печкой, об этих особенностях мы поговорим чуть-чуть позже. Но о самом качестве литья стоит сказать отдельно. Во-первых, вы придете в магазин и посмотрите чугунные печки Пламен и чугунные печки других производителей, и увидите, что они как минимум Пламен не уступает в качестве, а многие даже превосходят. Что значит превосходит? Вам просто внешне, визуально очень нравится поверхность, она гладкая, и Пламен делает такой хитрый фокус, не очень обычная покраска. Это необычная краска в два слоя. Во-первых, это такой серьезный грунт, и сама краска, она больше похожа на эмаль. Есть, правда, особенность у этой эмали. И столкнулись у меня недавно с этим монтажники. Долгое время монтировали
Одна бригада у меня монтировала только датские печи, ну и, в общем-то, привыкла. И здесь вдруг установили печку «Пламень», и когда ее только запускали, тут все оказалось в дыму, потому что краска, которую применяет компания «Пламень», на старте очень сильно дымит. На самом деле это не недостаток печи, это просто особенность краски того покрытия, которое применяет производитель. Поэтому если при запуске сразу от стенок печи у вас идет дым, это не дым дров. Это просто вот обгорает краска, отнеситесь к этому спокойно, откройте просто двери, устройте сквозняк, и в течение получаса вот этот мерзкий химический запах, он из дома у вас уйдет. Но что наилучшим образом будет характеризовать качество литья этого хорватского производителя? То, друзья мои, что эта печка собирается и разбирается полностью без герметика. Это важно, потому что многие печи других производителей, их стенки, их детали между собой скреплены на герметик. Здесь эту печку я разбираю в магазине просто при помощи отвертки. То есть откручиваете болты и разъединяете. Между элементами просто проложен керамический уплотнительный шнур. И этого шнура будет достаточно. В принципе, для обслуживания этой печки, возможно, однажды придется просто заменить эти шнуры. Почему это стоит считать преимуществом? Да потому что само качество отливки позволяет очень плотно состыковать эти детали без тонны герметика. В паспорте у производителя, я, честно говоря, долго туда давно не заглядывал, но в паспорте производитель «Пламень» указывал на свои изделия гарантию всего 2 года, 24 месяца. Наверное, или я, или какой-то другой магазин может сказать, давайте мы дадим гарантию магазина там, 5 лет на печку. В принципе, можно это делать. Я уверен, что ничего не произойдет с чугуном, ничего не произойдет с печкой. И, процент брака совершенно точно будет не больше, чем у французских или у норвежских печей. Но по какой-то необъяснимой, неведомой мне причине сам завод официально свою гарантию давал всего 2 года. У производителя есть еще популярные 2 дачные печки, «Пламень Дора» и «Пламень Мистраль». Они уже были у меня в обзорах. Но вот на мой взгляд, «Пламень Тара» — это их удачное продолжение. Скорее всего, производитель однажды уберет из линейки и Дору, и Мистраль, и Тара — это полноценная им замена. А полноценная замена она потому, что в бюджетном сегменте я часто рекомендую вам выбирать полностью чугунную печку, потому что для дачи она более надежная. Надежность не единственное преимущество Тары перед Дорой или перед Мистралем. У нее более сложное устройство, и совершенно точно можно говорить о том, что Тара более эффективная. В первую очередь потому, что более сложная система вторичного дожига газов. Если в печке Дора и в печке Мистраль просто накрутили дополнительные дырки на заднюю стенку, то в Таре этот воздух успевает немножко прогреваться. Ну и в принципе в печке Тара более сложная система подачи воздуха внутрь в топку. Она не идеальная, потому что при ближайшем рассмотрении мы даже сейчас с вами и увидим, и мало того услышим некоторые особенности, о которых многие из вас не догадывались. Но тем не менее, эта система более сложна, чем в печках Мистраль и Дора. И вообще общее устройство печки таково, что действительно дров она потребляет меньше и обогревает помещение лучше. Вот так выглядит регулировка подачи воздуха. Скоро мы с вами посмотрим, как печка на нее реагирует. И вот эта ручка завязана на 2 из 3 зон подачи воздуха в топку. Я напомню про 3 эти зоны. Первая – это подача воздуха под колосниковую решетку. Этот воздух нам нужен для розжига. Потом этот воздух снизу нам не нужен. И печка может его, в принципе, полностью отсечь. Вторая зона подачи воздуха находится на задней стенке. Если мы посмотрим с вами в камеру, даже сейчас, то увидим, что вот там прямо над бревном есть такие завихрения. Это вот как раз та самая подача воздуха на вторичный дожиг газов. Насколько она серьезно, хорошо работает, пока мы судить с вами не беремся, но эта подача воздуха в этой печке точно есть. И третья подача воздуха, она направлена на стекло. Но регулировка нижняя
никакого отношения к подаче воздуха на стекло не имеет. Что нужно знать про эту регулировку? То, что она достаточно плотная и печка хорошо с нее регулируется. Воздух действительно легко отсекается снизу и даже уходит со вторичного дожига газов. Сейчас разгорится полено, которое я подложил в печку, мы увидим много огня и на большом огне посмотрим, насколько печка быстро реагирует на эту регулировку. Надо сказать, что воздух в эту печку вниз и на дожиг газов можно подать извне. То есть там стоит такой внешний патрубок, и можно вывести его на улицу. Единственное, что не совсем понятно, что если вы печку используете в режиме длительного горения, например, перекрываете полностью подачу воздуха под колосниковую решетку и на дожиг газов, то воздух внешне поступать в печку не будет, но будет поступать воздух внутренний. Откуда возьмется этот воздух в печи? Дело в том, что подача воздуха на стекло организована все-таки из помещения. И вот эта рукоятка с подачей воздуха на стекло никак, никоим образом не связана. Давайте с вами приоткроем печку, надеюсь, что дым не пойдет, и посмотрим на устройство. Чуть-чуть странное, на мой взгляд. У компании Пламин есть печка, у которой хорошо, правильно организована подача воздуха на стекло, а именно Пламин Тена. Оно действительно в Пламин Тена долго остается чистым и может сажа не оседать вообще в течение нескольких часов. Но у Пламин Тена есть такая серьезная, мощная направляющая. Здесь в Пламин Тара, как и в большинстве печей этого производителя, между стеклом и рамкой есть просто обычная щель. Долго держать не буду, потому что печка подбрасывает дым. Она вертикальная, она и не должна работать в открытую, но тем не менее. Посмотрите, на что хочу обратить внимание, что вот такой подачи воздуха, вот такое ее устройство хватает только вот на эту верхнюю часть. Вот она, видите? Вот верхние 5 сантиметров подача воздуха на стекло работает. Дальше не работает. И дальше очень много будет зависеть от сухости, от влажности дров. Техсушка, с которой я сегодня приехал, на огонь мы с вами действительно посмотрим, и мы его увидим. Если вы купите брикеты, руфы, то тоже на огонь вы посмотрите. Но если у вас дрова лежали вчера под дождем, и сегодня вы их принесли, то копотью покроется стеклом мгновенно. К большому сожалению. Понятно, что во всех печках нужно использовать сухие дрова, но здесь, посмотрите, даже на сухих дровах активно оседает сажа вот в этой центральной части. Если мы с вами подбросим 3-4 полена и будет в печке очень много огня, поднимется температура, сильно поднимется и сажа просто выгорит. Но тогда вот здесь, в этих 15, 20, 30 квадратах с печкой будет просто некомфортно. Жарит она, конечно, капитально. Вот прямо сейчас на печке, сейчас я посмотрю, где-то был мой аппаратик, тут лежит 1,5 полена всего. Итак, на стенке, посмотрите, 260 градусов. Я подложу много дров, как раз для того, чтобы постараться чуть-чуть подочистить стекло. Хотя напомню, что огонь будет все равно виден. Ну и в том числе для того, чтобы вы увидели, что печка на самом деле очень круто реагирует на обычную штатную вот эту нижнюю регулировку. Итак, 3 полежка по 25 сантиметров сейчас лежит внутри. Не 3 уже, скажем так, 2,5. Полностью сейчас печь заполнится огнем. Как отопительный прибор она, наверное, идеальна. Вот она хорошо отопит. Многие из вас спрашивают, сколько, не маленькая ли она там для моих 40-50. Она не маленькая даже для 70 формально. В минус 25, если дом там продувается всеми ветрами, она, возможно, не вытянет. Но 30 квадратных метров даже в продуваемом доме она вытянет в любую погоду, я просто уверен. Итак, разгорелись наши 3 полена. И смотрим, насколько печка круто регулируется путем закрытия одной единственной педальки. Видите?
огонь меняется просто моментально. Открыт. Но сейчас самая большая подача воздуха, она идет снизу. И вот эта подача, она как раз раздувает огонь. И как только мы ее закрываем, все, воздуха почти не остается. Но интересно, что если производители современные не дают полностью перекрывать дожиг газов, то в пламень тара вот эта рукоятка дожиг, в общем-то, перекрывает. Посмотрите, что с задней стенки всполохов практически нету. То есть единственная подача воздуха, которая у нас с вами остается, она остается вот здесь, на стекло. Воздух этот участвует в горении, но почти не участвует в очистке стекла. Посмотрите, прошло вот буквально пару минут, а стеклышко у нас с вами подкоптилось, ну, довольно основательно. Сделаю я, наверное, фокус. Не очень хочется мне смотреть на закопченную. Понятно, что если у вас там сажа коркой уже осела, вы такой фокус не повторите. Но в целом вы можете взять обычную салфетку. Если просто при старте печи у вас на стекле образовалась сажа, то обычной бумажной салфеткой вы можете эту сажу удалить. Давайте сейчас покажу. Уверен, что многие из вас об этом не знали. Ох! Почему не делаю это в перчатке? Напоминаю, что перчатка синтетическая. И я могу просто оставить часть этой перчатки на стекле. Видите, рисунок поменялся. Вот это осело на стекле. Давайте уже на чистом стекле посмотрим с вами на регулировку. Я надеюсь, что дальше так активно коптиться оно не будет. Итак, полностью открытая подача. Снизу воздух, с задней стенки воздух. Ну, на стекло традиционно, понятно. Закрыли. Ну, шикарно. Не видно огня. Его стало значительно меньше. Но что действительно странно, то что производитель перекрывает дожиг газов. Скандинавы, кто следит за обзорами, те из вас видели, что в последнюю очередь перекрывается именно дожиг газов. Именно он должен в печке работать. А здесь при полностью закрытой задвижке остается только подача воздуха на стекло. Но за счет того, что подача воздуха на стекло примитивная, появляется такой свистящий звук. Вот послушайте. Просто так при помощи штатной регулировки, конечно, от него избавиться не удастся. Давайте попробуем сделать это при помощи шибера. Нет, воздух по-прежнему слышен. То есть просто держите в голове, что при выборе печки у вас может сохраняться такой свистящий звук. Это происходит именно потому, что воздуху очень легко пробраться через верхнюю щель в топку. Если бы производитель сделал канал для подачи воздуха чуть более сложным, немножко, хотя бы небольшой заворот, оборот, то вот этого звука уже, скорее всего, не было бы. Не принципиально. Печка стоит недорого, греет круто, огня показывает достаточно много. И это мелочи, я, скорее всего, придираюсь. Но, тем не менее. На задней стенке печи производитель поставил конвекционный экран. Это правильное, классное, грамотное решение. Действительно, такой экран на печке должен быть. Благодаря нему печка не так сильно излучает по сторонам. На боковой стенке печи
313 градусов. Но поверьте, друзья мои, что ловил я на этих печках и 350, и 370 градусов. То есть вы когда приезжаете, это сейчас лето, а когда вы приезжаете зимой, вы набиваете печку, открываете забрало нижнее по максимуму и ждете, когда наконец-то в комнате станет тепло. При 300 градусах снаружи на задней стенке, так, сейчас я померяю, 170. Минимум на 100 градусов этот экран температуру снижает. Единственный вопрос, который у меня возникает к производителю, расстояние от боковой стенки до горючих поверхностей указывается всего 40 сантиметров. Но нельзя так делать. Нельзя ставить в 40 сантиметрах. 30 сантиметров сейчас между печкой и стеной, и на стене 112. А теперь представьте, у вас вот здесь стена из сосны, 112 градусов, она просто течет и рассыхается. А со временем, скорее всего, она еще и воспламенится. Поэтому ни о каких 40 сантиметрах речь, конечно, не идет. Скорее всего, нужно будет отодвинуть на стандартные 80 или сделать вот такой защитный экран, как сделали в этот раз мы. Печка имеет двойную стенку и двойной каминный зуб. Двойной каминный зуб стоит, наверное, аплодировать стоя, потому что наконец-то такой двойной каминный зуб появился в бюджетной печи. И печка действительно эффективна. Если не реальные 80%, то процентов 70-75% реального КПД можно, конечно, отметить. Если вы, например, увидите на печке пламень Дора и пламень Тара очень близкие по значению коэффициенты КПД, то вот печки Тара, скорее всего, можно доверять, а печки Дора, ну, наверное, нет. Потому что устройство первой — это один всего зуб и большая щель, через которую огонь уходит в дымосборник. И ему там легко попасть огню напрямую в дымовую трубу. У пламень Тара два чугунных зуба, которые расположены близко друг от друга, и пламя совершает такой дымооборот. Тепло действительно долго задерживается в печи, и на дымоходе, если обычно 300 градусов, ну здесь градусов на 50 меньше, видите, всего 250 вот здесь на шибере, на первом метре. Это сразу на выходе из печи. Это очень хороший показатель, потому что печка, обратите внимание, сейчас работает очень интенсивно. Но есть с этими зубьями одна засада. Дело в том, что печку вот при таком подключении вам нужно будет обслуживать и нужно будет чистить от сажи. И просто приготовьтесь к тому, что для того, чтобы ее почистить, вам нужно будет снять эти два зуба. А вот чтобы снять два зуба, придется сильно попотеть и, скорее всего, повымазываться. Потому что очень неудобный доступ к съему этого зуба. Мало того, верхний состоит из двух частей и скручен там двумя болтами. В общем, надо будет потренироваться. Некоторым из вас я прям предлагаю это сделать в магазине еще до того, как печка подключена. И помимо двойного зуба есть у этой печи еще и двойная стенка. Боковые стенки, они просто имеют очень жесткое чугунное ребрение, они не двойные, вряд ли они лопнут, ну как бы очень маленькая вероятность такого происшествия. А вот задняя стенка, через которую работает вторичный дождь газов, вот эта стенка, она как раз двойная. И вот с этой стенкой есть некоторая засада. Засада именно при таком подключении, которое здесь выбрали мы. Ну, другое в этом доме мы выбрать с вами, в общем-то, и не могли. Дело вот в чем. Предположим, по какой-то причине эта стенка задняя однажды лопается. Ее нужно просто достать и заменить. Так вот, заменить ее просто через открытую дверь не удастся. Для того, чтобы заменить заднюю внутреннюю стенку, нам с вами придется полностью разобрать печку. Достается эта стенка только через верх, после того, как мы снимем вот эту верхнюю крышку. И для этого, скорее всего, нам с вами придется разобрать дымоход. И если дымоход полностью опирается на печку, то просто будьте готовы, что это трудозатратно.
Это я вас, конечно, напугал, но на самом деле немножко расслабьтесь, потому что статистика говорит о том, что, по-прежнему я повторяю, что элементы для пламени заказываются крайне и крайне редко. То есть это редкие случаи, когда действительно какая-то чугунная деталь у этого производителя вышла из строя. Хотя вот на старшей печке пламень Nero производитель решил по какой-то причине все-таки даже на ребренные стенки добавить еще дополнительные чугунные защитные пластины. Итак, давайте коротко перечислим плюсы и минусы этой печи. Значит, из минусов давайте сразу, наверное, о неприятном. Подключить внешний воздух извне вы можете, но работать он будет только наполовину. Часть воздуха все равно у вас будет поступать на стекло. Второе, обслуживание этой печки может превратиться, ну, если не в проблему, то в некоторые трудности, к которым вы просто будете готовы, когда выбираете эту печку для себя. Третье, это все-таки недостаточно хорошая подача воздуха на стекло. И сейчас, вот слава богу, сажа уже не оседает, печка просто уже хорошо прогрелась, и, в общем, стекло уже будет, скорее всего, оставаться чистым. Но в целом производитель мог, наверное, предусмотреть, вынести сюда отдельную регулировку и сделать хотя бы небольшой коллектор для предварительного подогрева воздуха и подачи его на стекло. Ну и теперь, конечно, самое приятное – это плюсы. Во-первых, просто великолепное качество чугуна. Прекрасная отливка, отличный внешний вид и очень хорошая стыковка деталей. Напомню, без всяких герметиков печка полностью собирается. Второе – это ее скромные габариты, и печка легко помещается даже на компактных дачах, где проблема установить большие печки с большими стеклами. И тут третье преимущество – у печки действительно большое стекло. Даже в этом сегменте она не рекордсмен. Есть бюджетные печки небольшой мощности с большим стеклом, но тем не менее огня в целом у этой печи, конечно, достаточно, стекло большое. Высокая эффективность. Благодаря двум каминным зубьям печка действительно долго тепло задерживает внутри себя. 120 диаметр дымохода. Я все-таки вынесу его в преимущество, потому что в общей смете разница между 120 и 150 дымоходом, она может быть существенной. К слову, скоро вернемся про дымоход, поговорим. Здесь не 120, а 130 диаметр. Тем не менее, 120 диаметр дымохода действительно поможет вам немножко сэкономить на дымоходе. Вернусь все-таки к одному нюансу, просто чтобы не забыть, эта печка действительно подсвистывает и может кого-то из вас раздражать, вот. Но в целом как есть, надо просто к этому быть готовым. Защитный экран, который в какой-то степени заднюю стенку все-таки защищает и снижает температуру примерно на 100, иногда даже на 150 градусов. Дрова. Вот здесь сложно сказать, плюс или минус. Понятно, что печка компактная и горизонтально едва-едва, точнее влезают 25 сантиметров горизонтально, но вот прям вот так вот повернуть их во все стороны, тяжеловато. Вот, поэтому если дрова у вас 30-35 сантиметров, то в печи пламень Tara придется устанавливать их вертикально. Но в целом для дачной маленькой печки дрова до 35 сантиметров в нее влазят, поэтому зачет. Для бюджетной печки она очень классно регулируется с одной единственной ручки. Это действительно большая заслуга производителя в том, что печка наконец-то стала герметичной. Потому что вот насколько я люблю все-таки пламень Tenu, которая и чистая, и мощная, и красивая, и все, но она не регулируется только шибером. А здесь, посмотрите, в очередной раз. Быстро, четко, просто, без лишних телодвижений. Шибер в общем и целом не нужен. Но если только рекорды будете ставить на брикетах, тогда можно. И также, видите, быстро разгорается.
Про печку, наверное, все. И я надеюсь, что кто-то из вас уже или определился с ней окончательно, что это, да, точно будет тара, или еще поищет какую-то альтернативу. В общем, смотрите, решайте. Мне печка нравится, хотя я держу в голове, что придется кое с чем, конечно, мириться. Ну а теперь давайте покажу вам дымоход, каким образом мы его подключали, что выбрали по итогу и как это все выглядит. Итак, первым элементом, так как у нас вертикально вверх идет дымоход, мы поставили антиконденсационную вставку, направили усики эти антиконденсационные вниз. Для чего это делается? Напоминаю в 100-й раз. Для того, чтобы влага, которая образуется в дымоходе из-за осадков или из-за конденсата, она попадала в печку, а не вытекала на верхнюю часть печи. Ну, иначе бы у нас на верхней крышке появлялись бы такие рыжие пятна. А так эти рыжие пятна тоже появятся, но они появятся на верхнем зубе, и эта ржавчина просто выгорит. Она ни на что, по большому счету, не влияет. Дальше следующим элементом мы поставили шибер. В удобном месте можно его закрывать. На этой печке, когда вы им будете пользоваться? Ну, тогда, когда вы не пользуетесь печкой. То есть вы ее натопили, остался уголь, за бортом холодно, и для того, чтобы она меньше протягивала через себя воздух. А вот этот свист, это как раз и говорит о том, что печка может протягивать, ну, вытягивать часть воздуха из помещения. Поэтому шибер на нее ставить обязательно, но не для регулировки, а для задержания тепла в доме. Далее идет элемент метровая труба. Здесь она не метровая, здесь мы ее немножко подрезали, и сейчас вы увидите, поймете почему. Сверху над трубой мы поставили переходник со 120 на 130 диаметр, потому что здесь, в этом доме, выбрали мы для подключения шидель-перметр, а минимальный диаметр внутренний этого производителя 130 и наружная труба 180. Его как раз красить не пришлось, потому что из коробки он сразу черного цвета, и черного цвета вот эта верхняя пластина. В общем, получилось очень для дачного дома, я даже скажу, роскошно. Пойдемте еще на второй этаж, покажу вам, как труба прошла через комнату. Потому что многих из вас, ну, скажем, смущает, а как-то труба у меня пойдет посреди комнаты, что я на нее буду смотреть, обжигаться там и так далее. И ищите там крайний угол дома, чтобы вывести куда-нибудь трубу через стену. Ну, через стену или через кровлю мы с вами уже говорили и еще поговорим, но не в этом видео. Посмотрим, какой же дом эта печка обогревает. Так, здесь кухня-гостиная. Здесь же практически находится полуоткрытая лестница на второй этаж. Вот так мы с вами поднимаемся. И здесь пару спален. Но здесь сейчас на втором этаже прохладнее. Хотя, видите, тоже открыты окна. Итак, посмотрите, вот так проходит труба через второй этаж. Вот здесь стоит диван, никого труба не смущает. Я даже без пирометра подхожу и совершенно свободно трогаю трубу. Ну как совершенно свободно? Градусов 60-70. Здесь она горячая, но температуры на стены никакие не идут. То есть до нее, если кто-то случайно даже коснется при работающем камине, ничего страшного не произойдет. В смете вы видите несколько пластин декоративных. Одну вы видели на потолке, вторая вот здесь у нас на полу. И третья пластина, обратите внимание, вот здесь располагается. Очень часто на мансарде у вас уже наклонная кровля, и тогда вот эта пластина, она уже будет другого размера. Не квадратная, а прямоугольная. Тоже вот смотрите вариант. Я уже в одном из видео говорил, что мы считаем, не всегда считаем чистый метраж. Иногда у нас может появиться вместо метра 2 полуметровых куска. Итак, посмотрите, что вот здесь у нас установлен полметровый кусок. Зачем мы это сделали? Для того, чтобы соединение труб у нас не попало вот сюда в перекрытие. То есть, если бы здесь стоял метр, то соединение труб оказалось бы у нас в перекрытии. Этого мы допустить, конечно, не могли. Поэтому не удивляйтесь
Если появляются 0,5, 0,25, какое-то количество, это сделано для вашей безопасности. В общем, труба не страшная. Рекомендую, можете устанавливать ее на втором этаже. Внешний вид она, в общем, комнаты не портит. Традиционно, конечно, те печи, которые мы устанавливаем, мне в общей массе своей нравятся. Выберу я печку Tara себе или нет, вопрос. Скорее всего, еще повыбираю между какими-нибудь вариантами. Но вас, друзья мои, и заказчиков в этом доме я неизменно поздравляю с удачной покупкой. Потому что именно эта печка в этот дом вписалась, конечно, очень хорошо. Ну и для того, чтобы гештальт ваш был полностью завершен, давайте посчитаем с вами две сметы, как и обещал. Разложим материалы с дымоходом Ferrum и с дымоходом Шидель. Посмотрим, какая между ними реальная разница, и для кого-то из вас она действительно будет существенной. Так, давайте посмотрим на комплектацию Ferrum Шидель. С левой стороны будут цены в белорусских рублях, с правой стороны будут цены в российских. Кому нужно подробнее, остановите видео, там, приблизите и на большом экране посмотрите. Сначала Ferrum 120 для этой печки, напомню. Ну и давайте по комплектации пройдемся еще раз. Значит, шибер, адаптер, он же антиконденсационная вставка, и труба черная 1 метр. Это вот три первых элемента, которые стали у нас на печи. Значит, далее идет старт-сэндвич, это переход с одностенной на двухстенную трубу. 6 метровых и 2 полметровых трубы. Почему не 6 метровых, а 5 плюс 2, я уже говорил. Можете пересмотреть еще раз кусочек. Мы старались не попадать на перекрытие. Конус — это верхний наконечник, он просто перекрывает, закрывает вату сверху. Далее идет дефлектор, его может не быть вообще, или можно использовать обычный зонд. Далее обжимные хомуты на каждое соединение труб, их 7 штук. Один хомут 120, коль мы используем дефлектор или зонтик, тоже, чтобы этот дефлектор не унесло ветром случайно. Юбка 4 штуки. Нужны юбки для того, чтобы закрыть щели между декоративными листами и трубой. У меня есть отдельное видео про комплектацию дымохода через стену или через кровлю. Я про эти юбки подробно рассказывал. Ну и мастер флеш. В данном случае вот такой бюджетный совсем вариант гидроизоляции. Я посчитал, чтобы со сметой не улететь в космос, потому что, ну и объект, видите, не должен был быть дорогим. Итак, в белорусских рублях 1477, в российских 39 917 рублей. Ну и давайте посмотрим Шидель. Все, в принципе, то же самое, только у Шиделя верхний наконечник конус с зонтом — это единый элемент, это первое. И второе, у Шидель Перметра хомуты идут сразу в комплекте. Есть у Ferrum старший брат Крафт дымоходы, там тоже хомуты идут в комплекте, но вот Ferrum надо доукомплектовать. Поэтому, возможно, смета по Шиделю вам будет казаться немножко короче. Ну, давайте сразу итоговую сумму посмотрим. 2458 рублей белорусских и 72 тысячи российских рублей. Но чтобы было еще более наглядно, сделал я вот такую небольшую табличку. Беларусь, Россия. И давайте посмотрим, что между Ferrum и Шиделем в белорусских рублях разница составила 981 рубль. А в российских разница составила 32 153 рубля. Выбрать дымоход подешевле или подороже вы, я надеюсь, уже решите сами. Для расчета конкретной сметы в ваших условиях я приглашаю вас в магазин в Минске, в Москве, в Санкт-Петербурге. Да и вообще, если любая часть Беларуси или России, присылайте свои проекты, и мы с удовольствием их посчитаем. Меня по-прежнему зовут Степан, и я знаю, какая печка подойдет вам. Всем счастливо. Пока.